Рязанское общество охотников Сапожковское районное отделение в обзоре, который подготовил для вас сервис по подбору и бронированию охоты gethunt.ru. Сапожковское охотничье угодье занимает площадь, равную 62,65 тысячи гектаров. В местных лесах проживает большое количество пушной и копытной дичи. Многие охотники проводят здесь выходные в поисках лисиц и зайцев. Кто хочет получить ценный трофей, отправляется на поиски лося, кабана или европейской косули. Цена услуг зависит от способа охоты, срока путевки и выбранной цели. Копытную дичь можно выслеживать только в сопровождении егеря. Услуга организации засады включает аренду автомобиля для последующей перевозки туши. На самостоятельный отстрел пушнины предоставляются разовые и сезонные путевки. Воспользуйтесь удобным поиском по региону, способу охоты и виду дичи на нашем сайте, подберите подходящее место охоты и оформите все документы онлайн. Все нужные ссылки вы найдете в описании под этим видео. Ходите на охоту с gethunt.ru.